Всех приветствую на своем канале. В данном видео мы рассмотрим ремонт микроволновки LG модель MS1948W. Проблема у нее такая: при нажатии на старт она просто моргает. При открытии дверцы тоже происходит моргание. В чем же причина? Чаще всего выходит из строя на плате управления электролитические конденсаторы. Ну и сейчас мы их проверим. Для этого снимаем панель. Вот наша панель. Вытаскиваем плату управления. И вот наша плата. На ней стоит 6 электролитических конденсаторов. Желательно поменять их вообще все. Если тем более у вас микроволновка долго стояла, поэтому все конденсаторы могли подсохнуть. Как определить неисправный конденсатор? Они могут сдуваться иногда, то есть сверху появляется бугорок. Тот конденсатор, значит, точно нужно менять. Как я еще делаю проверку? То есть я подключаю к сети, открываю дверцу, фиксирую панель, и она начинает мерцать. Дальше я смотрю, нахожу здесь контакты конденсаторов и в той же полярности прислоняю сюда аккуратненько такие же конденсаторы, как стоят там. И вот, допустим, здесь вот на 50 вольт не помогло, значит здесь все в порядке. Здесь вот на 10 вольт тоже не помогло. Так, вот этот. Вот. Значит, скорее всего, конденсатор неисправен вот этот с той стороны. Только обязательно смотрите, где минус, минус к минусу, плюс к плюсу. И не прикасайтесь к этой части. Здесь потому что 220 вольт. Ну что ж, осталось только выпаять конденсатор, поменять его. Но, говорю, желательно меняйте все. Неоплаченная реклама. Если все серьезно делать, то лучше выпаять конденсаторы, допустим, один за одним выпаивать и проверять их на ESR метре. Я его заказал на AliExpress, стоил он порядка 400-500 рублей. Такой вот без корпуса, простой, его можно еще доделывать под свои нужды, но мне хватает и этого. Работает от кроны, от обычной, то есть у меня здесь аккумулятор. Вот, как он работает? Здесь есть зажим для контактов. Вставляете практически любую радиодеталь, зажимаете и нажимаете на кнопочку. Все. Вот, то есть данный конденсатор у меня на 1000 микрофарад, 16 вольт. Что показывает ESR метр? Показывает, что он 829 микрофарад и показывает, что это конденсатор. Вот, собственно, можно повыпаивать конденсаторы из платы и проверить их на ESR метре и заменить тот, который не соответствует параметрам, указанным на нем. Все. Выпаиваем конденсатор. Выпаиваю я по-простому. Оба контакта с той стороны выдергиваем. Вот этот маленький конденсатор, он у нас 10 вольт, 100 микрофарад. Я поставлю по объему немножко побольше. Вот у меня есть 10 вольт, 470 микрофарад. Обязательно смотрим, где минус. На конденсаторе указан минус сбоку. Здесь тоже всегда на платах указан. Чаще всего минус заштрихован. Половинка кружочка, где минус заштрихован. Вставляем. Аккуратненько запаиваем. Ну все, вставляем плату. Включаем в розетку, проверяем. Все. Микроволновка работает. Сейчас еще поставим водичку и запустим.
Все, наша микроволновка работает. Вот такой простой ремонт. Вроде бы мелочь, но не всегда ее можно найти. Особенно если вы только начинаете ремонтировать. Ну все. Всем спасибо. Подписывайтесь на канал, вступайте в группу ВКонтакте. Ставьте лайк, если видео было полезным. В общем, поддержите, чем сможете. Всем спасибо за просмотр. До новых встреч.